Дякую за вашу турботу. добре серце. Скажіть, будь ласка, під рукою у мене його можна позбутися енергетично? Дякую вам за відповідь. Енергетично необхідно представляти, будто это пластилин, и вы его вот так как пластилин по всему телу растираете. При этом трогать рукой его не нужно. Мысленно представляйте, будто пластилин, и мысленно представляйте, або тесто, и мысленно представляете, будто вы его выкатываете.